заповедные тропинки, хранимой Богом стороны, стихи приходят из глубинки, и только боль из глубины, в глубинах памяти и сердца порой рождаются слова из неразрывного соседства, из сердцевины естества. Слова по каплям собираю, как собирают сок весной, текут по резаному краю и проступают над корой. Одна лишь правда в мире дольнем способна этот мир хранить, и мне почти уже не больно тебе об этом говорить.